Я поставила е, два з плюсом. Чому? І, і потім всі підзаконні акти, які регламентують дію того чи іншого закону. Крім того, що Верховна Рада приймає закон, під нього приймаються законодавчі акти, постанови і таке інше, як цим законом користуватися. Але крім прийнятих цих документів, ще повинні на містах. Наприклад, податківці чи ті, хто з цим законом працює, бути обізнаними в тому, як цей закон довести до підприємницького середовища. Сьогодні, що стосується пива, люди купують, купують касові апарати, платять 8 тисяч за ліцензію, але вони не знають, що їм крім цього ще треба оформити заклад там ресторанного господарства, наприклад. І це є велика проблема для них, і вони зараз цією проблемою. Ну ми разом з ними, да, якось цю проблему будемо вирішувати. Але я вважаю, що це не, е, не громадські організації повинні вирішувати. Повин, повинно вирішити государство таким чином, що прийнятий закон все прописано так, щоб коли податківець приходить, вірні підприємець приходить в податкову і задає якісь питання. У податкової вже 10 відповідей готово, що йому відповісти. А сьогодні податкова розводить руками, вони самі не знають, що ми будемо робити. І е, сьогодні якісь там е, ну, дякуючи тому, що є мораторії, дякуючи тому, що є громадська активність підприємців, перевірок я думаю, що не буде. Ми все таки до доб'ємо це, це питання до якоїсь логічної точки, щоб підприємці, продаючи пиво в стаканчиках, не оформлювали заклад ресторанного господарства. Але ми е, говоримо про якість законів і це повинно ми не просто ми повинні наполягати на цій якості постійно для того, щоб щось зрушилося в мертвої точки. І друге, що я б хотіла, я дуже б хотіла подякувати. Подякувати тим, хто нам допомагав в цій нелегкій борьбі. Це е, прес-клубу прес експертна думка. Вони весь час нас підтримували, вели цю дискусію, слідкували за тим, що воно є. Я хочу подякувати каналу Новий Чернігів. Я хочу подякувати Сівер Центру, які провели дві передачі саме е, стосовно РРО. Я хочу подякувати громадському телебаченню, всім, всім дитинцю. Всім журналістам, які приходять до нас, які були рядом з нами, які слідкували за нашими акціями, це все висві... висвітлювали і також були поруч, тому що вони роз... Роз... Ну, розуміли, чому не можна встановлювати це РРО. Також хочу подякувати політичним силам і штабам. В Чернігові три штаби дуже активно долучилися. Це штаб Сергія Березенка, штаб Геннадія Корвана і штаб Дмитрія Блавша. Вони дуже-дуже активно долучилися, вони допомагали всіми своїми силами, якими можна, і співпрацювали з депутатом Верховної Ради. З усіма іншими, це що стосується Чернігова. Дуже дякую Оксані Петріну Прода, який було сам найважче в, в, в ці часи боротьби, тому що це був її законопроект, і вона сама його ну, відсвятковала. І всім іншим політичним силам, які все ж таки були поруч і які допомогли. Дякую. Різуха Інна, підприємець. Я хочу закликати і сказати, що от така наша ну, велика перемога, яку ми отримали в ході цієї акції, ми добилися ну, того, чого прагнули. Я хочу закликати підприємців об'єднатися, об'єднуватись профспілки, щоб наші інтереси представляли такі люди, як Ірина, Олена. Світлана, Віталій сидить напроти, щоб ну, мало того, що вони переймаються взагалі ситуацією в країні, у нас чернігові підприємцями займаються, вони ізучають е, е, закони, вони попереджують дії, е, ті, що підприємцям, ну, у нас, мабуть, не небагато часу на те, щоб все, все законодавство перевернути. і... Розуміти якісь проблеми і причини їх виникнення. Тому я от думаю, що на сьогоднішній день ми ну, Черніги показав себе як саме такий сплечений. Ми завжди їздили три автобуси. Чернігова виходила багато машин, самостійно підприємці долучалися, їхали. У нас були саме такі плакати, саме великі, мабуть. Тому давайте об'єднуватися, давайте платити оці взноси. Хай нашими справами займаються люди, які в цьому ну, мають толк і е, пробивні такі. Я хочу подякувати цим людям. Е, і ну, я не знаю, треба, мабуть, телефони оставити ваші. Чи оце такий е, поштовх, який. Е, нас до цив... цивілізації. Чому в інших країнах завжди, коли приходить один член профсоюзу і каже державі, що от, от таке побажання є у людей, вони знають, що за ним стоїть е, тисячі, і вони бояться цього йдуть на розмову і на діалог. А у нас же ж, поки ми всі не приїдемо до Києва, покидаємо свої роботи, станемо там і не, не, не устроїмо майдан, не доходить. Тому давайте якось. Кракулаты до цивилизации. <клышло> Принималась Новость Светлана Кузьменична. Голова про спилки, предприемцы в Единец. Ну, как бы это у нас не первая акция. Надеюсь, что она у нас не последняя. Хотя хотелось бы надеяться наоборот что последняя. Я думаю, правительство уже привыкло и понимает, когда даже писало закон, то попыталось нас немного разделить на это. Но поскольку, поскольку они не сведомы в том, что пишут и не знают психологию наших предпринимателей, они в очередной раз ошиблись. Я хочу сказать, что закон 1088, который на сегодняшний день был принят, и наш закон, на который мы настаивали 1718, к сожалению, который не рассматривали и не был принят, который бы, по нашему мнению, решил бы на данном этапе все наши проблемы, то есть было бы отменены кассовые аппараты. А дальше бы мы начинали бы жизнь так, как э, считали нужны предприниматели, и совместно организовывали бы рабочие группы. Но ну, ведь было то, что ведь было. А я хочу поблагодарить э, наших предпринимателей, которые на этот раз э, активно подключилась особенно наша область Черниговская это и Городнянский район это и Козелец, это и Щорс и это и Ичня и много те которые ездили даже не и а, как бы централизованно просто приезжали на электричках или приезжали на автобусах то есть а, в нашей области начинает а, просыпаться сознание что когда мы вместе и когда у нас ну, такая беда, скажем, может, в кавычках, общая для предпринимателей, то легче решать ее вместе. По поводу того, что было в конце заявления нашего министра, я думаю о проверках, которые на сегодняшний день мы говорим, которые мы, ну я не знаю, нас пугают правительство, мы пугаем друг друга. Вот, я так думаю, что это заявление сделано было госпожой Ереско от того, что она просто не понимает нашей действительности, не до конца изучила наши законы. И когда человек с высокой трибуны заявляет, что в июле, да, в июле, он может проверить второй группы оборот то нужно было да. э, декларации. Да, Наоборот, ну, посмотреть, те, которые задекларируют вторая группа. То нужно было бы посмотреть хотя бы, что вторая группа у нас отчитывается раз в год и будет она все это увидеть только в январе месяце 2016 -го года. Э, поэтому я считаю, что делать такие заявления, это ну, как бы тоже не додает прислов нашему, нашему правительству. Предприниматели на сегодняшний день э, с такой тяжелой жизнью готовы отстаивать себя, свои позиции. И если опять-таки будут разработаны и нас не включат в рабочие группы по разработке проверок, по разработке новых законопроектов, то терять абсолютно на сегодняшний день нечего. Предприниматели объединяются, они стараются объединиться, они выйдут, и они доведут дело до конца. Поэтому я еще раз повторяю, должны привыкнуть, привыкнуть наше правительство, что предприниматели, начиная дело, они обязательно его доводят до логического конца. Это показал и Майдан 2010 года. Это показали все эти забастовки, когда выходит Украина предпринимателей. Поэтому я так думаю, что и на сегодняшний день для нас это, этот вопрос будет решен. Ну, еще раз хочу сказать спасибо нашим предпринимателям, которые просыпаются, когда действительно перед ними стоит беда. Вот и плохо хочу их призвать, когда они говорят, ну, у нас же все хорошо, зачем нам профсоюзы, зачем нам общественные организации. Вот когда что-то случится, тогда я приду и найду телефон. К сожалению, это неправильная позиция знаете вообще как в общественной организации мы мечтаем э, не заниматься вести наших предпринимателей в бой там перекрывать дороги или еще а хотелось бы просто им подсказывать и вести образовательную работу то есть чтобы каждый предприниматель считал себя предпринимателем а не спекулянтом чтобы он понимал что есть законы которые его защищают и которые он должен выполнять поэтому вот мечта например у меня такая мечта чтобы все наши предприниматели э, понимали знали, що у них є обов'язки, і у них є права. Опришку Тетяна, громадська організація Сейвіс Я колишній підприємець, а в даний момент громадський діяч, учасник, учасник акції, про який йдеться. Я можу сказати, що підприємці малого середнього бізнесу показали в цих акціях себе як потужна, дуже потужна сила. Мабуть, новиною не буде, якщо я скажу, що зараз основні лобісти, які є в Верховній Раді, захищають великий бізнес. І оця акція може стати початком дуже великої справи. Саме малий середній бізнес дає. Ем... Пересічним мешканцям, простим мешканцям велику кількість робочих місць. Не можна на нього не звертати уваги так, як зробили політики, яких ми спостерігали в Києві. Я можу їх поділити, мабуть, на три категорії. Одні зовсім ігнорували те, що відбувалося. Інші були занепокоєні, або, може, навіть боялися. Треті йшли на співпрацю. Свого боку можу сказати, перемога здобута тільки зусиллями багатьох регіонів України. Там були представлені майже всі регіони малого середнього бізнесу. І хочу сказати і запевнити, що ми не залучили громадських діячів, які на громадських засадах і таких дуже багато. Я як учасник можу сказати, що вони пропонували свою допомогу і вони долучаться. Обов'язково до акції, якщо це буде потрібно. Тому перемога може бути здобута на рівні громади, якщо засоби масової інформації будуть достатньо чітко висвітлювати і подавати ці меседжі, в тому числі на Київ. Може, справді не треба буде їхати в Київ, якщо Київ почує через засоби масової інформації. Якщо потрібно, буде їхати, будемо їхати. І виборювати права малого середнього бізнесу. Дякую. Давайте вас. наберемо раз, щоб краще на идти. Я морнакова Елена, Федерация простилок, працівників малого и среднего предпринимательства Украины, челябинская простилка предприниматель. Я хочу сказать, что я уверена в том, что мы победили, потому что мы применяли нов новые технологии для нас, абсолютно неожиданные для нашей власти. От нас ожидали чего, что мы будем плакать, как нам тяжело живется как дорого устанавливать кассовые аппараты. И это ну, у нас у политика уже иммунитет. Прививка сделана. К этому им все равно как живется народу. Мы пошли другим путем. Я хочу сказать, у нас получилась замечательная команда, которая разобрала вот каждый свой участок работы. И что было самое интересное, у нас ребята раскопали бенефициаров этих кассовых аппаратов рассыпали, что за фирмы, которые будут продавать кассовые аппараты, что за фирмы предоставляют, предоставляют, услуги эквайринга. И оказалось, что практически все эти предприятия завязаны на, одну физическую, на одно физическое лицо, которое проживает в Притории, в ЮАР. И все фирмы, которые продают кассовые аппараты, зарегистрированы в Белизе, Сейшелы и Великобритания. Великобритания. Это офшорные зоны. Точно так же с, с эквайрингом, там четыре фирмы, мы сначала накопали две, потом оказалось, что их четыре, они все тоже зарегистрированы в офшорах. И после того, как вот продвижения начались после того, как этим заинтересовалась СБУ, и 30 июня уже была докладная записка главы СБУ о том, что есть явные коррупционные действия. И буквально перед голосованием Верховной Рады вмешалась Державная регуляторная служба. Они сделали расчеты, что даже вот на скидку, если брать по одному кассовому аппарату на одно лицо, хотя их будет больше, вымывается из оборота, из оборотных средств бизнеса 41 миллиард гривен. Причем ни копейки не идет в бюджет, кто бы что ни говорил это все уходит в офшорные зоны. Плюс государство вешает на себя 48 миллионов администрирования этих кассовых аппаратов. И каждому предпринимателю установка одного кассового аппарата в год обходилась бы 71 тысяча. И когда уже Державная регуляторная служба это заявила, а это структура, которая входит в Кабмин, нас стали слушать немножечко по-другому. Хотя кабинет министров и министр финансов в частности. Но ну я не знаю, почему она так ненавидит народ Украины. Вот она просто, нас, наверное, считают просто пешками на шахматной доске, да? вот, вот решили, и мыслят они все категориями макроэкономики. Есть еще замминистра финансов Елена Макеева, которая, ну, просто прессовала этот малый бизнес. И что они делают? Они принимают закон 1088 с управками, которые отменяют установку кассовых аппаратов. Но втихую, это проблема, о которой мы говорим всегда, что в комитет заходит один законопроект, автор регистрирует, из комитета в зал попадает другой, из зала на подпись спикеру третий, президенту четвертый, а уже нам с вами попадает пятый вариант. И вот на следующее утро у нас ювелиры почитали то, что принято на сайте. И оказалось, что убрали кассовые аппараты, но зато ввели полный учет. То есть никто не читал, все это с голоса там были все время положивания рады. И на следующий день, 2 числа, законопроект 1088 переголосовывали. Я когда спросила у Прудом, как удалось поставить порядок денный, потому что мы долго не могли добиться, чтобы вынести на голосование. Она говорит, я просто передала слова людей из площади, которые там стояли вчера, что мы больше не будем на площадь, мы будем по домам к народным депутатам ездить. Вот, и после этого поставили на голосование. То есть у нас не все так хорошо в нашем государстве, в нашем царстве. Э, но нужно постоянно следить за политиками. Для того, чтобы и тем, тем это и за местом жительства. А, для того, чтобы не случались такие вещи, мы пришли к выводу все вместе, что нужно усиливать э, наше объединение. То есть на сегодняшний день правительство предпочитает работать с Европейской бизнес-ассоциацией и э, Американской торговой промышленной палатой, которая объединяет крупный бизнес. Мы, слава Богу, сейчас объединились вокруг всеукраинской организации «Фортеция». Я думаю, что нам просто необходимо сейчас всем организациям сплотиться вокруг «Фортеции» войти в фортецию и стать противовесом э, представителям э, крупного бизнеса. Потому что когда директор, э, наверное, глава Новус, есть такие новые э, супермаркеты, если видели в Киеве, они на каждом шагу. И он просто чисто от, откровенно говорит, что, ну почему, говорит, вот у меня бананы стоят вот столько, а у меня под супермаркетом продают их на 5 гривен дешевле. Нет, надо в равные условия менять супермаркет малый бизнес и супермаркет. То есть, в принципе, попытались убрать конкурентную среду в государстве. Мы этого допустить не имеем права. Поэтому, чтобы у нас не возникало вопросов, включили нас в рабочие группы или не включили, мы сказали под Верховной Радой, когда закон был принят, мы сказали, что мы разъезжаемся, но не расходимся. И мы готовы продолжать бороться дальше и дальше, потому что, я так понимаю, у нас борьба идет не на жизнь, а на смерть. Или малый бизнес выживет, или не выживет. И мы ни за что на свете не дадим его угробить. Спасибо. Альва Виталий, голова Чернивской міской организации Петприемец, полностью присоединяюсь ко всему сказанному моими коллегами, от себя хочу добавить пару моментов. Я считаю мое личное мнение, что еще все проблемы, связанные с применением кассовых аппаратов, не прошли мимо предпринимателей. Почему? Потому что вот этот предохранитель, который правительство поставило в виде, в виде издания порядка проведения проверок, он еще обязательно скажется на многих из предпринимателей, потому что возникает спорный момент. Есть миллион там оборот, нет миллиона оборот. И, естественно, предприниматели захотят по-своему показывать этот миллион, а правительство захочет своими методами, которыми мы еще не знаем какими, определять, превышен этот порог или не превышен. Из опыта того, как принимаются сейчас все регуляторные акты, что Верховной Рады, что То есть абсолютно непрозрачно, абсолютно в глубокой тайне. Могу сказать, что этот порядок вряд ли добавит энтузиазма всем предпринимателям. И там еще предстоит определенная борьба. Это первый момент. Второй момент. Всегда вот когда шла вот борьба за э, отмену э, норм закона об обязательности применения кассовых аппаратах, я когда выступал, говорил, проблема не в аппаратах, Проблема в нереформированной налоговой системе и в нереформированной налоговой службе Украины. Давайте посмотрим, что происходит. Уже сколько времени прошло после Майдана, сколько времени прошло, когда, казалось бы, надо это было начинать и в активной фазе находиться. На сегодняшний день мы имеем то, что имели раньше. Никаких реформ по налоговой службе. Никаких реформ по налоговой системе. Тот бред, который э, законом номер 71, который назвали, еще э, до провнесения про, про, про змин до податкового кодекса, в законе Украины, еще до податковой реформы, о чем сейчас стыдливо молчат в правительстве везде, они уже не помнят, что это у них податковая реформа была. Э, на податковую реформу не тянет. Он только ухудшил бизнес-климат и, и экономическое положение страны. Вроде бы, вроде бы в субботу в октябре обещали презентовать новый проект налоговой реформы, опять же, где какие-то концептуальные моменты ну, показали, что ждет нас, что разрабатывается, что предлагается, какие-то расчеты. Ничего нету. Я боюсь, что опять мы в октябре получим такие нововведения которые от которых вся бизнес климат будет в шоке просто поскольку никто не хочет ну, сотрудничать работать и мнение выслушивать малого там среднего бизнеса не знаю как там может быть большого слушать. Поэтому я думаю что все еще к сожалению впереди и мое мнение лично что если до нового года не будут разработаны новые действительно европейского действительно там передовой экономической практикой соответствующие изменения в налоговую систему и не будет четко задекларировано или в виде каких-то нормативных актов, законов, поданных на Верховную Раду значит, нормативные акты о реформировании налоговой службы Украины, значит, я считаю, нужно всему бизнесу заявлять о том, что это правительство недееспособно, что оно не проводит реформы, оно наносит вред как бизнесу, так и государству Украина, и надо его менять. Все, сроков больше нет. Но что, в чем сейчас самая большая проблема? Не проводятся реформы, вместо этого выдается какая-то хрень, которая на самом деле является псевдореформой. Посмотрите, что творится в налоговой службе Украины. Назначили были очень большие надежды на нового руководителя Белоуса. Полностью его работа ну как сказать, имела негатив. никакого реформирования, ничего позитивного не было. Налоговая служба как работала в старом режиме, даже еще хуже. стала работать, многие предприниматели отмечали это на местах. Поменяли сейчас нового, назначили новую. голову. Какие-то дали ему указивки, как реформировать что. Нету пока, вот не вижу я, сейчас постоянно работаю, подавая жалобы, рассматривая жалобы. Работая в судах, я не вижу каких-то изменений подвижек э, в нов... и предрекаю, что новый голова и его новые заступники также долго продержатся в этом кресле. Потому что я не вижу какого-то четкого понимания даже у них, что же делать с налоговой службой. Нету. Но ну, озвучьте, как вы видите, как она будет работать. Нету этого. Поэтому я обращаюсь к и хочу сказать, что еще не вся борьба не закончена. Если мы хотим жить в демократической европейской стране и иметь нормальные условия для своей работы, нужно понимать, что это надо за все это бороться. Это в том, в чем я солидарен со всеми моими коллегами. Не не, не получится так сидеть у себя на рабочем месте и считать, что завтра все за него сделают и прекрасные законы примут. К сожалению, опыт говорит, что так не будет. Будут все равно приниматься какие-то законы, которые ущемляют малый бизнес. У нас еще Наша политическая элита, которая сегодня находится в власти, неважно, она называется оппозицией или она называется э, новой провладной промайдановской э, партиями, они еще к сожалению э, не созрели для того, чтобы э, принимать такие законы, чтобы бизнес работал нормально у нас. Все, благодарю. Немає? Все зрозуміло. Якщо немає, то чи є у вас коментарі, якісь зауваження ще? Якщо тижні, то пасилі за те, що прийшли, розказали і пропоную прийти до неформальне спілкування, чайка, можливо, ще й якогось виникнуть їх Alô, alô